как я стоял, приблизившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате, и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше, вниз. Любимая, меня вы не любили. Не знали вы, что в соннище людском я был как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном буре быть и с тобой мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу лица не увидать. Большое видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля, корабль, но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой в прямую гущу бури в юг ее направил величаво. Но кто же из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало с опытной душой, кто крепким в качке оставался. Тогда и я под дикий шум, но зрело знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тот трюм был русским кабаком, и я склонился над стаканом, чтоб, не страдая ни о ком, себя сгубить в угаре пьяно. Любимая, я мучил вас, у вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами на показ себя растрачивал в скандалах. Но вы не знали, что я в сплошном дыму, в развороченном буре быть и с тобой мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. С тех пор года прошли, я в возрасте ином, и чувствую, и мыслю по-иному, и говорю за праздничным вином, хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств, я вспомню вашу нежную усталость, и вот теперь я сообщить вам чусь, каков я был и что со мною сталось. Любимая! Сказать приятно мне, я избежал падения с кручи. Теперь в советской стороне я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда. Не мучил бы я вас, как это было раньше, за знамя вольности и светского труда готов идти хоть до Ла-Манша. Простите мне, я знаю, вы не та, живете вы с серьезным умным мужем, и не нужна вам наша маята, и сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда под кущей обновленной сени. С приветствием вас, помнящий всегда, знакомый ваш Сергей Есенин.